Так, фильтр салон. Вот тут такие плавные пускатели сбоку с бардачок. Его просто нажимаем и вещелкаем в сторону. В самом бардачку вот ей отвори, нас с этой стороны вот такая штучка складается. Вот так она складается. И отвор вот тут. Вот его прорези эти прорези. И получается, если вот такое закладываешь, он видно, это прорези. Вот они закладываются и, и фиксируется. Раз и все, они фиксируются. Его на 90 градусов раз, на себе вытянули. Две штучки, с этой стороны так само. Фильтр заходится вот за этим. Сразу вот нажали, вот эти два пимпочка, чик, на себе, хоп, крышечка снимается и достается фильтр салона.